города, города. Это собственность, это собственность. Это Все. И что, мы что транспорт мы потрогаем? Покажите, пожалуйста, документы. Документы покажите. А то слышишь, рассказывают мне. Дай сюда плакат.

да? Когда вы флаги разрываете, это не как же нет. Вас! Давай, давай, забирай, забирай, Вы Наш. Наши? Это Вы забираете. Это забираете. Вы Это Вы забираете. Вы забираете. Вы забираете. Вы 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 забираете. Вы забираете. Вы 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 я, нет, вы имеете я, в этом коммунальное? Я отвечу затошить. на ваш вопрос. Да. Я вам покажу документ. Да. Депутат, я, дальше. Нет, не депутат. Не помочь, вы слушаете это да, конца. Да, да, я да, начальник давай. департамента транспорта. Вот мое удостоверение. Транспорта? Илько и что? Александр Васильевич. Знаю. Департамент транспорта. Ну, вот транспорт, да, транспорта. Ну, ну, а вы руководитель. на ваш вопрос. СМЭП ну. замыкается на департамент транспорта. И поэтому, пока СМЭП является муниципальным департаментом, это является собственностью. СМЭП. Вы препятствуете работе муниципальной службы.

Ну, а, Труханова, но... мы... тебя с ним вместе. Пожалуйста. Уберите, вот этих, которые они собирают отсюда, Пускай они не, нет, не делать тут. Что вы говорите? Зачем они здесь нас защищают собой. Они кого? От кого? от кого? от кого? Зачем кого? От кого? Да, от От кого? От, от, от кого? От, от кого? А ночью побили людей битами. Кто? Не трогали пальцем. Полиция Где была милиция разберется? в это время? Кто бил? Где она была, эта полиция, когда Мы здесь полиция людей били? Была милиция, Где была эта полиция, когда ночью били людей? Ответьте, пожалуйста, на этот вопрос, господа милиционеры. А сейчас Почему концов, охрана, не охрана горсовета не вмешалась, когда ночью били людей? Почему ночью били людей, охрана горсовета не вмешалась? Где они были? Ночью? Где они были? Вместе со своими коммунальщиками. Вы отдали наказ и Пан Пасечник, вы выдали наказ. Почему никто не вышел? Там нет охраны внутри. Так. Когда людей избивали, где была охрана, где была милиция? Так что ставим на место и просим нам не мешать. Господа коммунальщики, просим нам не мешать во избежание конфликта. Где были, господа коммунальщики, милиция и все остальные ночью? В общем так, Тогда мирный не протест. Не делитесь, морда, уберите его, я его сейчас пр проткну нахрен. Не проткнете. Ты сомневаешься? Ты сомневаешься? Я это сделаю. Меня учили, понимаете. Ну что вы ругаетесь? Ну не матюкайте Имейте совесть, не матюкайте. А тут а такая партия кисельная, мать испугалась. Вам женщин убить Имейте совесть. Ты, вор. Говоришь вор. Да, Ты говоришь да, о совести? Ты говоришь о совести? Понятно. Иди иди пошел вон. На Господа коммунальщики, иди. перестаньте провоцировать конфликт. Уйди, собака. Уйди, я сказала. Люди, смотрите, как бьют. Украинцев, одесситов. Смотрите, как бьют. Кто вас бьет? Кто вас бьет?

Пока, да? Пока. Это новая полиция здесь? Это новая полиция. Это, новая это полиция, полиция это, называется сейчас. полиция. Это не мое, надо мне дергать. Я, я, я стою себе, что мне да, трогаете? А я здесь отдыхаю. Ты. Имею право. Телевидение снимайте, новая полиция бьет людей! Новая полиция бьет людей! Ай вы уже не знаете, куда идти. Так уж он за, за, два, за два А ты бы ушел да? Красавец. Сможешь. Что, блядь, деньги отрабатываешь? Нет, некуда идти. А еще? Конечно. Ты яйца, блядь, не мешают?

Вы да вы женщину! Пили? Что Там вы, железя вы без железяки Держи. вот Полиция! Вы кем заняты? Бьют женщину! Какого вы без железяки держите? Объясняйте! Держи их, пожалуйста! Держи их! человек? Смотри, он толкает! Он точно порядок. такой же! Прекратите безобразие! А вы стоите и смотрите! А им 2 мая второй раз!

Уходи с машины, уходи Я хочу посидеть. Уходи с машины. По Давайте к себе. Мы, а? мы Мы, Вы мы коридор? А я у меня четыре ранения тебе тебе не надо. Где воевать, там будет. Иди, пожалуйста, иди. Иди, защитник, иди по ней. Ты чего меня толкаешь? Ты почему? Куда вы на женщин вы мужики или кто? Это то не Она новая полиция, она затаптывает женщины, а журналисты! Давай так, что вы за кого вообще? Вам Лена Георгиевна подсоединится? Вы за Они только и ждут, блядь! Что вы Как вам не стыдно? Мы пошли! Жены!

Они украли шины. Шины не коммунальные. собственность. Остановите их. Варьё! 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 так, полицию не трогай. Они пьяные, спокойно, Пьяные, но не трогай. Вот кто наш враг, смотрите, люди. Вам отдали преступный вот приказ. Держим, держим оборону, пацаны. Держим, держим оборону. Вот будете их днем и ночью охранять, этих сук, чтобы не убежали в Москву.

Это наша доблестная полиция беркутня, защищает воров. У них детей вот нет. И вот будущее это неинтересно. Отношение мэра к жителям города. И президента. Вот это то, как относится власть к каждому из вас. Все, кто это видит, все. Это представимся. Реальная картина. Это никакая не демократия. Вот это есть настоящая Украина, та, которая здесь сейчас. Вы такую Украину хотите? Вы считаете, что такими мы пойдем в Европу? Задайте себе эти вопросы. Вы с кем и за кого? Вот настоящая Украина. Вот, вот, вот настоящая Другая, Украина. Ты а то... Другая, вот, эй, правда, эй, Труханова! Эй, Труханова, эй, Труханова, эй, Труханова, это АТО, здесь происходит АТО, посмотрите на этот славу. Это сделали они, вот все слуги Авакова, это сделали они. За наши деньги. Не стыдно, ребята, молодые, вы смогли нас раздвинуть просто. Вот эту ржущую харю мы хорошо не запомним. ни одному не надо потом 30 а ну громче журналісту угрозы громче блядь! Блядь! Да. Ти! Став себе. Да. Да. А поліцей будут стоять молчать, вам А, народи... а да. так от Харі хто защищають ворог. Скажіть, не треба провоцирувати. Вони по потока... ногам вони ходили по мені, коли я лежала там під машиною. Вони просто ногами ходили. первые враги. Одесса, вспомни, кто нас бил 2 мая на Греческой площади? Кто защищал сепаратистов? Одесса, вспомни, кто с красными нарукавниками ходил вместе с этими сепаратистами? Это вот эти все были. Они не прошли иллюстрацию, это те же менты, переодевшиеся. Вот а то. Что? Друга нам не должен попасть в свой кабинет после вот этого. Он уже не наш мэр. <рес> он и не был нашим. мэром. После того, как нас побили, это уже <рес> все. Убейте вес, смотрите, как бьют людей. Это началось с <рес> того момента, когда стало известно. Если вы думаете, что мы садимся Пока Друганов карман... не Пока в Россию, И все, все да. деньги, а потом, говорю, а И последним стало его. Российская. Карман. Это вот лицо нашего, нашей власти. Смотрите, люди Нет, они